Всем привет, с вами Вивара Ай. Сегодня я сделаю небольшой обзор. Я не знаю даже, как это назвать. Так, вот здесь и коробку, они будут вещами. Ну, всякие там мои бумажки, дневники, наклейки, все для заполнения. Вот такая бумажка, матрица, ну, это реклама. Дальше несколько чистых листиков. Наверное, видно так. Э, наклейки из фильма и Царевич Серый Волк 2. Вот. Мистер Хай. Я просто раньше увлекалась мистер Хай. И вот так на память оставила себе. Это Переписка. А, я знаю, чем как это называется коробка, чем я крашаю свой дневник и мои журналы. Вот переписка с моей подушкой. Храню. Мне вообще увлекалась Лего, так чуть-чуть. И вот журнальчик с Лего Фрэнс. Каталог Лего, Ну, старый. Вот такие медовые вот, вот этой. наклейки университет монстров что наклеить но ну, там много уже использовала вот. мой дневник ну, я его там показывать не буду просто у меня там очень мало запомнила новый вот. не знаю вам видно или нет трафареты ну, для трафарета чтобы делать записная книжка, ничего интересного только... Вот. Тут вот, вот, мой старый дневник, очень даже старый. Так вот, вот, вот. Ну, хотя не очень, но, короче, мой старый дневник. Еще тут закладочки такие клеевые. Вот, видите? ПВА универсальный. Вот это тоже ПВА. Вот так вот надавливаю. Здесь есть. И с этой стороны. Вот. Так. еще вот такая такой фломастер розовый здесь фломастер тут такие тоже типа наклеек ну закладочки такие резинка стирательная вот резинка закладка для дневника но я его вытащила ножницы, чтобы что-нибудь вырезать из журналов. И моя любимая золотая ручка с блестками. Ладно, всем пока. Ставьте палец вверх. С вами Все в этой коробке поместилось.